В апреле месяце текущего года к нам на предприятие обратился Общественный молодежный совет при Пензенской городской думе с просьбой изготовить колокол для того, чтобы восстановить изначальный вид звонницы с мортирой, которая находится на оборонном вале города Пензы. Вот. Это единый мемориальный комплекс, первый поселенец и оборонный вал. От всех литейщиков нашего предприятия мы преподносим Пензе этот дар в виде колокола, который, надеемся, займет достойное место, восполнит исторический пробел. Колокол отлили из бронзы. Его вес около 70 килограммов. Чтобы его изготовить, работникам литейно-механического завода понадобилось почти 1,5 месяца.